Всем привет! Я накидал ключевую фразу, по которой я буду идти, так как много информации в день проходит через нас. В Буду мы не поехали, находимся мы в Баклажане, в ресторан Баклажан. Буду Посещение Буду мы за сегодня не заслужили. Почему не заслужили? Вроде работали, вроде общались, вроде и продавали. За сегодня у нас три продажи, но этого мало. По плану 7 продаж в день. Мозгами мы там, то есть планами мы там, мыслями мы там. Но на деле мы остановились пока на двух продажах в день в среднем, а на две продажи, три иногда. Средний чек очень маленький – тысяча-две тысячи рублей. Ну по планам Саша вам более подробно расскажет, я поделюсь своими какими-то впечатлениями. Три месяца – это реально мало, но, это, но эти самые рамки – они контролируют тебя, сдерживают, дают очень огромный толчок. За неделю заработано 17 тысяч рублей, это примерно вот по 2-3 продажи в день это очень мало, надо 7. Вот к чему и мы стремимся, это наша цель. 7 продаж с чеком по 1-2 тысячи рублей, как я уже говорил. Сейчас по-другому немного будет, сейчас будем подключать высокомаржинальные ниши, высокомаржинальные чеки, высокомаржинальная прибыль там будет с этих чеков. Подключаем до продажи уже с этой недели к тому ассортименту, который у нас имеется уже на площадках, который уже продается. Так, завтра запускаем литген, то есть это завтра-послезавтра загвоздка в том, что нам задерживают наши площадки, то есть это лендинг пейдж и наш сайт. Что за день? За день по плану, то есть я вчера рассказывал, какие задачи должны были выполнены быть за, за день. За день выполнена одна треть майнд-карты услуг, накидали за 2-3 часа накидали 60 услуг, которые можно продавать, когда продажи, когда попроще. Завтра будет доделано еще две трети, то, то, то есть это будет около 100-150 услуг, которые мы будем продвигать, партнериться, зарабатывать на этом деньги, отжимать потихоньку и дальше двигаться вперед. В итоге сейчас весь ассортимент с услугами будет подстроен под главную нишу – это продажи автомобилей. Да, мы будем заниматься продажами автомобилей грамотно опять к этому надо отнестись. К примеру, человек покупает автомобиль, мы видим, что ему нужна перетяжка салона, допустим, какие-то чехлы на салон, либо он предпочтет какой-то заказ индивидуальных чехлов эксклюзивных, всякие мелочи продаваемые в автомобиль, то есть то, что продажи пойдут, понимаем, вот, что это все вырастет ниша высокомаржинальная, то есть продажа автомобилей и хвалится до продажами. То есть к автомобилю можно продать много до продаж, допустим, установка сигнализации, много всего. То есть 60 тысяч за сегодня накидали, это только одна треть. В общем, завтра новая карта по работе, новый план. Все, что мы сделали за эти три дня, это все перельется в одну очень высокомаржинальную нишу. То есть это продажа будет автомобилей БУ, также может и новых каких-то автомобилей, не знаю декларация, опять же, повторительно работает. Если бы не начали работать, этого бы всего не было. Мы бы сейчас здесь не сидели, мы бы сейчас так с вами не общались. То есть сегодня к нам поступило предложение запартнериться с двумя людьми. Вот к нам подошли два человека, запартнериться по продаже автомобилей. За сегодня недовыполнили одну задачу из 10, одну выполнили. То есть 9 задач, которые мы должны выполнить, были за неделю, они просто не выполнены. То есть информации, которую мы... Все задачи, Девять задач, которые мы должны были выполнить, они не выполнены. Одну задачу выполнили, это было, только мы сходили в фит-фэшн, то есть в зал позанимались, да. Ресурс дало, но какого-то скачка за сегодня не было. Я днем недоволен, скажу честно. Я чувствую, что могу больше. Колоссальные изменения чувствую в себе, речь, уверенность, общение с людьми. Очень в голове выстраиваются какие-то планки, вот так все по полочкам разложено. Возвращаться в прошлую жизнь точно я не буду. Много воды за сегодня, сейчас я вам сказал. Вообще сзади много воды, но также много полезной информации, очень много всего. Что я сейчас вам не сказал, очень много информации за сегодня было. Ну и последнее, вот у меня записано, конверсия сайта у нас составляет 4,4%. То есть это очень мало. За следующую неделю по плану у нас мы должны достигнуть конверсии 1%. По плану на неделю мы снимем завтра отчет. Потому что сегодня уже нет все. Все. Чай. Такая печаль. Всем привет. С каждым днем наша скорость увеличивается, но мы чувствуем, что нам этого недостаточно. Нам нужны новые люди, такие есть. Каждый день появляется очень много людей, которые готовы с нами партнериться, идти вместе с нами. Идти дальше. Люди, которые являются сотрудниками и также помощниками. С ним нужно очень грамотно прорабатывать систему взаимоотношений. Что касается партнеров, это должны быть максимально компетентные и лучшие компании, с которыми мы будем работать. Что касается сотрудников, это должны быть также максимально эффективные, активные люди. Они должны быть уже да. подвешены, то есть они должны быть крутыми в всех вопросах, которые они разбираются. Чтобы достичь нашей цели, нам некогда обучать каких-то людей, которые еще не разбираются в вопросах, которые нам нужны. Нам нужны те люди, которые будут решать наши вопросы и задачи максимально быстро и мобильно что касается структуры работы с ними, необходимо создать план работы для них на три месяца, чтобы ежедневно не тратить время на то, чтобы давать им какие-то задания. То есть у вас уже каждый, на каждый день вперед будет план, по которому ваш сотрудник должен работать. И раз в неделю надо выдавать им этот план, которому они будут следовать. Максимально не нужно давать им все задачи сразу же, потому что это будет неэффективно, они посмотрят на всю эту огромную работу и у них не будет мотивации. Также их нужно мотивировать, даже если у них структурно идут задачи, потому что за день они устают, они устают за неделю, но нам нужно максимальную эффективность и выживать их все больше и больше. Также нам необходимы региональные партнеры, региональные знакомства с людьми, которые будут работать на нас в регионах, чтобы решать вопросы максимально быстро и мобильно с нашими партнерами, которые будут в регионах. То есть мы хотим работать не только по Санкт-Петербургу и в Ленинградской области, будем работать по всей России максимально быстро и где это будет возможно самое главное, не бойтесь нанимать людей, которые намного круче вас. Это необходимо для ваших больших кружков. Вы сможете выжимать из них максимальную информацию, переводить ее на себя, использовать, идти дальше. Также они могут перерасти в ваших партнеров, если они будут так же быстро развиваться, как вы. В принципе, все. На завтра у нас очень много работы, сейчас мы это Каждый день как месяц. Всем пока. Всем пока. Завтра будет отчет за день и планы на неделю.